Это были ну, первые матчи в моей жизни за национальную сборную, и это было как бы немножко и волнение присутствовало поначалу. Ну, как бы, все равно Волнение прошло, а как бы гордость осталась ну, за страну играть, так сказать. А по матчам, ну, много, как бы, много не получалось, но были и хорошие моменты, как бы так. Но не могу сказать, что ровно провел этот э, турнир. Но, прежде всего, как бы отстаиваю честь ну, своей страны. И тем более сейчас, ну, в нелегкое время, это как бы и хочется что-то сделать, чтобы, ну, для людей, чтобы как-то поднять дух, так сказать, для страны хочется что-то сделать. И как бы старались, и я в том числе выкладывался, ну, на все сто в этих матчах. Я всех ребят знаю, конечно, не так тесно, как как бы раньше с ними, ну, мало игроков, с которыми я играл в одних командах, так сказать. Хорошо знаю Диму Глебова. С ним мы начали, с ним меня поселили в одном номере и как бы с ним более, самые у меня более дружеские отношения. Но с всеми ребятами также хорошо приняли в коллективе и ну, никто не обижает, так сказать.